Истории инки из Лапландии. Зов глубин затерянного моря. Миарамальдми. Часть 7. Инка смотрела на огонек, мерцающий в груди Мур-Ргу, и внезапно вспомнила вновь слова Филина Юкки. «Даже в самой долгой ночи остается хотя бы одна звезда. Найди ее, и тьма отступит». Мур-Ргу нельзя было победить силой. Каждый удар Матехка лишь рождал новые волны тьмы. Каждая рана затягивалась черными течениями. Забвение питалось страхом, гневом и борьбой. Но эта маленькая искра, она была другой, она была памятью, последним воспоминанием, которое Мур-Ргу так и не смог потерять. Инка закрыла глаза. Вокруг бушевала битва. Черная акула бездны снова бросилась на Матехка. Их тела столкнулись, океан содрогнулся. Свет и тьма взорвались тысячами искр. Но Инка уже не смотрела на битву. Она искала и вдруг услышала. Очень далеко, почти неслышно, словно из другой эпохи, это был голос. Тихий йойк, грустный и светлый одновременно. Перед глазами Инки появились образы. Маленький Мур-Ргу, еще не дух забвения. Он плавал среди сияющих вод древнего моря. Вокруг него кружились киты света и серебряные рыбы. Над водой танцевало северное сияние, а рядом пела его мать, древний дух моря. Она пела йойк памяти, йойк, который рассказывал о том, что каждая волна помнит свою дорогу домой. Вот что хранила последняя искра. Ни силу, ни магию. Любовь. Материнскую любовь. Самое первое воспоминание о Мур-Ргу. То, которое тьма не смогла уничтожить. Инка открыла глаза. Темные сети почти исчезли. Она запела. Сначала тихо, потом громче. Это был йойк морей и океанов, йойк звезд, йойк памяти. Она пела о серебряных волнах Лапландии, о северном сиянии, о китах, поющих в глубинах океана, о доме, о семье, о любви и о надежде. Ее услышали касатки, услышал Матехк, услышали даже древние духи морей и океанов. А потом ее услышал Мур-Ргу. Черная акула бездны внезапно замерла. Ее огромные глаза дрогнули, внутри груди вспыхнула та самая искра. Она становилась все ярче, ярче и ярче. Мур-Ргу взревел, но в этот раз в его реве звучала не ярость, а боль. Боль того, кто вспомнил самого себя ребенком, вспомнил свою мать и свою семью. Огромная акула заметалась среди бурлящих потоков. Вся бездна вокруг содрогнулась. И тогда Матехк подплыл к нему. Сияющий кашалот коснулся
черной акулы бездны. Звездный свет встретился с искрой памяти, и океан озарила вспышка ярче прежнего. Казалось, будто сами звезды спустились в глубины. Когда сияние начало угасать, Инка увидела, что черной акулы бездны больше нет. На ее месте стоял Мур-Ргу, уставший и растерянный. И по его щекам впервые за многие века катились слезы.